Сьогодні я знову повертаюся в той мирний час, коли ми жили і раділи життю. Сьогодні ми подивимось на працівників МОПСа селища Савинці, які зустрічають новий 1994 рік. Як давно це було, і які ми всі були молоді і красиві. На жаль, багатьох людей вже немає. И дивлячись на эти историчные кадры, можно их пригадати. и пригадати свою молодость. 1993 год. Год черного петуха. Очень много этот год принес нам горе, несчастье. Сами знаете, что инфляция поднимается, пускай на колени. Деньги уже невозможно считать с нулями. Но я хотел бы сказать, что этот год уже, в конце концов кончается. Наступает Новый год, год собаки, год друга, а год собаки. А сейчас предоставляется слово директору. Добрый вечер. Нет, я не виделся с кем, виделся второй раз. Добрый вечер. Мы с вами празднуем первый раз. Просто сейчас, в эту минуту или в этот час, хочу поздравить вас всех с наступающим Новым годом. Пусть действительно этот год будет годом собаки, годом друзей. Год наш, тот, что прошел, был очень тяжелым для нас и финансовым, и материальным, и моральным смысле. Мы никак не можем привыкнуть к среде, которая сейчас существует вокруг нас, к этому безденежью, нищете, унижению сплошному. Мы будем надеяться, что грядущий год, год друзей, мы будем называть его вот друзей, принесет нам радость. Ну, во всяком случае, определение. Определимся мы и будем жить, как подобает людям, как мы этого заслуживаем. А сейчас я вас поздравляю. Наступающим новым годом желаю счастья, здоровья и всего самого-самого наилучшего. Давайте начинать петь. Насколько я понимаю, что... да, да, пожалуйста. Насколько я понимаю, это... Сус нашего директора то, что, пожалуйста, наливайте, поднимайте, сопнулись и с новым годом, будь ласка. そして Это естественно Поэтому я предлагаю всем Товарищи мужчины Будьте добры Поукажьте за своими дамами Чтобы у вас было что-то приподнять Что-то подарить, что-то пожелать Пока выйдет наша Дед Мороз И горочка, они вас поздравят Чтобы вы могли цокнуться И поздравить друг друга праздника. Итак, пожалуйста, Дед Мороз, Фигурочка, вам слово. Прошу сюда. Поаплодируем. Ночь, ночь новогоднюю с любовью мы посылаем вам привет. Желаем счастья и здоровья и новых радостных побед. Пивший этот год, все, что мешает, отомрет. И то пускай родится, чем станем мы гордиться. Здравствуй год труда и мира, здравствуй добрый Новый год. Не зря тогда, что дело мастера боится. И всем, кто показал себя, свою сноровку и умение, мы шлем приветствия людям. Примите наши поздравления. Когда сердца двух молодых, друг вступаем в добрый час. Примите наши поздравления.

поросят, пусть дает свиноматка. Позвольте сказать вам еще пожелание. Желаем, чтобы сбылись все ваши желания. Желаем, чтобы жили в достатке всегда вы. Во век не расстались с вашей славой. Чтоб труд ваш упорный сметал все помехи. Чтоб всюду видны были ваши успехи. С Новым годом! С новым счастьем! А сейчас все просто с больше вальс. Вот, вот есть медленный танец. И если есть желающие поддержать этот мороз, буршу. Будь ласка, приглашаем только сюда. Музыканты вам слово. -то не могу, как, ими, как Только помню, куда ты бегу. Мы с тобою What?

Главный судья, на мне шапка был главного судья? Мы определим, что лучше один человек Николай Петрович, пожалуйста, Рэй Семенов, выйдите сюда. Вам ежика, а вам и хищник. Пожалуйста. Благодарю вас. È un suicidio, Я сейчас получу шапку, и что хотят, то сделают. Пожалуйста, с великим удовольствием.